Присутствие мое немногим приятно. Я гость никудышный, сижу и молчу. Но если позволишь сказать мне о самом главном, я закрою глаза и запою. Не всегда я умею выражаться культурно, но коль дело до песни, другие слова. Я пою лишь о том, что живет в моем сердце, и в этом песня моя чиста. Дай мне уголок в твоем большом доме, дай табурет, чтоб мне присесть. Красота небес сокрыта в обычном роддоме, как в искреннем сердце сокрыто так много чудес. Подвиг поэта совершенно не сложен. Сиди да лялякай, сиди да пой. Но если слушатель начал уже плевать в твою рожу, это значит, мой друг, пора собираться домой. Тушим свечи. Окончен вечер. Эй, гитарист, хватит мучить струну. Я все плачу от того, что вечер не вечер. И я все смеюсь, открывая глаза поутру. Присутствие мое немногим приятно. Я гость так себе, все сижу и молчу. Но если попросишь меня поделиться с тобой моим сердцем, я закрою глаза и запою. Плешивый пес отбросил хвост, сбежал с цепи из конуры, сорвался в ночь под сильный дождь, когда на небе ни звезды. И вот, собрав конец с концом, пришел к утру гонец с письмом. Наш пес подался на леса, да на болотистые луга. Так снаряжай погоню, брат, плешивого надо поймать. И пусть с него лишь шерсти клок, да будет псам другим урок. А раньше пес гонял волков, дом охранял от дураков. Теперь же он бежит, как вор, от таких же, как и он. Бежит плешивый через леса, следы б замел, да нет хвоста. И лай собачий за спиной, а впереди лишь волчий вой. Пришел гонец. Ну, что принес? Да вот, принес собачий хвост. А пса поймать мы не смогли. Волки его уберегли. Рассыпался горох на все четыре стороны света. А главный вопрос остался, как всегда, без ответа. Кому какая жизнь верилась, вцепилась в душу? Да как ты ни крути, услышишь только то, что слушал. Да как ты ни верти, пожнется только то, что сеял. Слежался на печи, покрылся репехами емеля. Но если не вставать, не зачерпнуть с колодца водицы, что толку так лежать, от века до веков не напиться? Ой, смерть, старуха беззубая, с печальным лицом, не дури мне голову, я знаю, ты виновата во всем. Эй, смерть, старуха беззубая, уходи обратно, поднимайся, емелюшка, кувыркнись троекратно. А он смотрит сквозь меня, шевелит губами, поминает щуку. Он всю свою муку уже давным-давно променял на муку. Затылок почесал, да залился радостным смехом. Шпоры натянул, да на печи верхом поскакал, поехал.
И понял я тогда, что не каждый пожинает, что сеял. И понял я тогда, что вечность — это больше, чем время. Увидел я тогда, что баба не всегда рождает в муках. Увидел я тогда, как без руки поднимает к небу руки. Не собирай горох, что упало, то пропало навеки. И понял я, что Бог пришел не для богов, для человека. И понял я, что смерть — это только дверь, а не могила. Эй, бледное лицо, да в тебе же есть святая сила. Эй, смерть, старуха беззубая, с печальным лицом, не дури мне голову, я знаю, ты здесь ни при чем. Ой, смерть, старуха беззубая, уходи обратно. А как придешь ко мне в назначенный час, так в окно постучи троекратно. Ну по что нам креститься, если гром не гремит? Куда нам торопиться, ведь наш дом не горит? Что нам бить в колокола попусту да зря? Не поминай всуе, не поминай всуе, и тишина. Зачем вставать нам с колен, если дали пожрать? Среди обугленных стен кого нам искать? Что без умолку молиться да смотреть в небеса? Не поминай всуе, не поминай всуе, и тишина. Ох, устали наши ноги, хоть и на месте идем. Вокруг длинные дороги, только мы чего-то ждем. Что кричать нам о вере, все мы будем в раю. Вот так и живем, вот так и горим, вот так и горим. Мне найти бы сытый угол, завалиться, поспать. Ой, как верить охота, неохота страдать. Что-то гром загремел за моей спиной. Ух, не молился я давно. Так спаси, Боже мой, спаси, Боже мой. Да всуе, не всуе, ты только спаси. Видишь, как придавило, тяжело на груди. Буду, буду я креститься, не забуду тебя. Вот прошла гроза мимо, и опять тишина, опять тишина. Ой, старик побратим, вспоминай, да слез не жалей, как был хор наш непобедим, как мы все становились светлей. Что нам ночь темна пронесла, наверху не видать ни звезды, а мы свои приносили дрова и разжигали до неба костры. А утром солнце блеснет нам в глаза, день по горлу, как лезвие в кровь. Умирала моя красота, но потом возрождалась вновь. Так и жили, от любви до любви, без рубахи, да что с нас взять? Но хоть и были карманы пусты, а все ж находили, что раздавать. Да, есть что вспомнить, да нечего ждать. Старик опустил свою голову. Да что ты, старый, кончай умирать, ты только подпой, а я подпляшу. Пока звенят души бубенцы, танцуй, бескрылое тело мое. Золотые клетки пусты, голубями мое воронье. Посидим, повздыхаем вдвоем, разделим эту тоску пополам. Мы свой хор еще соберем, еще не сожгли старый наш храм.
сердце красную рубаху пополам, голову свою на плаху, да я все отдам. Завяжи мне, мама, узелок, краюху хлеба белого, воды глоток. Как пойду я, мама, по земле, вспоминай почаще обо мне, вспоминай молитвой да слезой, как раздам любовь, так ворочусь домой. Ой, молись ты, мама, за меня молись, чтобы жизнь моя была длиною в жизнь. Раз нашел любовь, так буду раздавать, а коли не так, тогда зачем искать? Ой, да чисто поле, васильки, вопали три девицы, на головах венки, грязные да голые девы те, и у каждой след плети на спине. Ох, куда же, дурень, ты идешь? Да почем любовь свою раздаешь? Да о чем вы, девочки, все за так? Да ты не просто дурень, круглый дурак. Да неужто любишь ты задарма? И взамен не просишь ничего никогда? Да что вы мне тут сеете семечки? Или сомневаетесь, девочки? Да я ж здоровый парубок, богатырь. Да я ж собою обниму целый мир. Да что мне слово выбросить воробья, а коли желаете, испытуйте меня. Вот подходит первая, чистый свет. Маленькая девочка, 10 лет. Да я же твою душеньку выверну, подставляй под мой венок голову. Да я не испугался ни на миг, громко рассмеялся и притих. Одела свой венок она на меня, все вокруг поплыло, и увидел я. И увидел я детей, сирот да калек. Ох, и много было их, не сосчитать вовек, грязные, голодные, без крова и огня. И каждая кричит: «Люби, люби меня!» А вот дитё несчастное, ой, да как орёт, сегодня мама в 10:30 делает аборт. А как мне неохота, не родившись, умирать, да прикрыться нечем и некуда бежать. Ой, да мне не вытерпеть, не стерпеть, сильно тяжела спине эта плеть. Ой, да я не вытерплю, не стерплю, а ну снимай с меня венок, не то помру. Вот подходит средняя, лет эдак 40. А ну попробуй, миленький, моего венка. Да что-то страшно мне, хотя давай, ведь если улетать душе, так улетай. Вот мужик бьет с бадуна по столу, а жена вся в синяках сидит в углу. Молодая мать орет: «Да как же быть, сколько ж можно мне детей хоронить?» Умирали деточки на руках, в глазах тоска небесная, в словах лишь страх. А сколько было тех, кто до сих пор одни, и каждая кричит: «Люби меня, люби!» «Ой, да что ты делаешь? Сейчас помру! Сильно больно эта плеть моему плечу!» Я сорвал с себя венок и бросил вон. В моих ушах растаял последний женский стон. Вот подходит третья, старая. «Ты их, сынок, испробовал, испробуй меня. Я покажу тебе тоску предсмертную. Я покажу тебе печаль заветную. Я покажу тебе гнилье пропавших лет. Я покажу, как бьет в окно седая смерть. Ой, да не надо, бабушка, не хочу. Я как-нибудь без этого проживу». Я развернулся и бежать прочь от их венков. Пускай найдут себе других дураков. Уже я вижу дом родной вдалеке. Сочились кровью шрамы на моей спине. Наша лирика – это война. Остановка в пути – усталость. Но в маленькой спичке сила огня, и нам лишь вспыхнуть осталось. Кто запретит нам дышать? Кто отберет этот дар? Лучше у нас на пути не стоять. Чувствуешь, это пожар. Кто-то предложит нам хлеб, кто-то болотную муть.
Хочешь попробовать силу огня? Потрогай рукой мою грудь. Чувствуешь, как горячо? Это будет тебе урок. А я бросаю через плечо спичечный коробок. Чего ты от жизни ждешь? Сколько стоит твой преданный друг? Я вижу, ты стену любую пробьешь. А ну, раскуси-ка мой дух. Тебе не уйти от огня, когда он будет внутри. Или тебя он сожжет дотла, или ты станешь точно как мы. Ржавые рыцари скачут во весь опор. Ржавые рыцари — наследники гор. Но если тебе не знаком звон наших мечей, тогда мы не будем ни ближе, ни родней. Тогда мы не будем ни ближе с тобой, ни родней. Выходили люди с больными сердцами. Хоронили время, хоронили. Время, когда мы недопризнали. Время, когда мы недолюбили. Выходили твердою походкой, а в душе сгибались колени. Время гнило, затонувшей лодкой. Чуть не долетали, чуть-чуть не допели. Так кому нам славу бросить в ноги? Так по комнате тьме сыпать пепел? Вокруг нас лишь долгие дороги, внутри нас лишь до незваных вечер. Имена друг друга мы забыли, все костры ночные догорали. Мы уже не помним, кем мы были, мы теперь не знаем, кем мы стали. Вот она, немыслимая правда. Мы поверить не могли в такое. Мы искали новых дел на завтра, а теперь мы ищем лишь покоя. Все от того, что мы недолюбили. Все от того, что мы недопризнали. Хоронили время, хоронили. И незаметно сами умирали. Я пою свои песни, но не знаю зачем. Моя голова будто песенный гарем. Мои города на карте не найти, мои лучшие песни у меня внутри. Я стал похожим на воздушный шар. Я стал похожим на подъемный кран. Я стал похожим на подводный мир. Но в моей мышеловке только платный сыр. Я песню спел, и ты попался в сеть. Я не знаю, может, ты потом будешь жалеть, может, ты потом будешь страдать, но сейчас я пою, а ты должен танцевать. А вот еще один вариант. Я всем этим песням бесконечно рад. Я хочу, чтобы однажды ты забыл про меня. Я хочу, чтобы однажды ты раскрыл себя. У меня на стене портреты людей, у меня в голове сотни новых идей, но я не собираюсь ни о чем жалеть. Я пою свои песни для того, чтобы петь. Какой-то художник все краски смешал и нарисовал пейзаж. И в нем тысячи тысяч цветов, и каждый цвет именно наш. И в наших глазах танцует огонь, и новое время грядет. И в радужном свете, и в красках весны мы видим Иисус Господь. Какой-то поэт все ноты собрал и сделал единый мотив. И каждый, кто слышал его, танцевал, а кто танцевал, тот и жив.
И в наших ушах песня весны, и каждый из нас поет. И в шуме морской прибрежной волны мы слышим: Иисус Господь. Какой-то романтик собрал огоньки и сделал единый огонь, и стало всем-всем горячо внутри. Это горит любовь. И каждый из нас взял по искре, и каждый любовью живет. И даже в самой сплошной тишине мы слышим: Иисус Господь. Отче, Отче, скажи, легко ли вечно прощать, когда тебе признаются в любви для того, чтобы завтра предать? Долго ли будет зима? Боюсь, чтоб не замело ту тропинку от тебя до меня, чтоб не застряло в снегу колесо. А телега моя, ой, скрипучая, моя больная душа вся колючая. И никому не спастись, прощенья не заслужить. Так что ж сидишь ты, молись, не молись, выбирай, умирать или жить. А я кричал: я прощен от того, что я свят. А он шептал: ты прощен от того, что не может Господь не прощать. А я кричал: я спасен от того, что не предан я суете. А он шептал: ты спасен от того, что Спаситель висел на кресте. Ведь никому не спастись, прощения не заслужить. Так что сижу я, молись, не молись, все решаю, умирать или жить. И если грянет гроза, охая, ахая, моя завоет душа, такая мягкая. Так, Боже, дай нам любви, и не жалей нам огня. Я протянул пустую ладонь, возьми, что хочешь, Господь, у меня. Что золотить нам кресты? Да то, что жить под мостом. Мы все давно спасены одним простым деревянным крестом. Отче, Отче, скажи, легко ли вечно прощать, когда тебе признаюсь я в любви для того, чтобы завтра предать? Из моего окна даже луна немного не та. Я вышел из дома в ночь, я пошел по прямой, пошел в никуда. Мне говорили: сей семя, но над полем моим воронье. Они кружат, они ожидают, когда я брошу зерно. А тот, кто сильнее меня, гладко выбрит, по-прежнему прет. Горькая правда на конце пера с годами стала сладкой, как мед. Мне говорили: живи, и предлагали жизнь за счет других. Но над полем моим воронье, и я уже не помню свое поле без них. Как трудно тем, кто с твердым духом, но с мягкой душой. Не учите меня, я знаю, как жить, но как при этом остаться собой? Я бросил им камень, намекая: вам пора улетать. Они скрывали его, и я понял: воронью все равно, что жрать. Из моего окна даже луна немного не та. Я вышел из дома в ночь, пошел по прямой, пошел в никуда.
черные, черные вороны кружат над моей головой. Но мне на них уже наплевать. Я так устал. Я возвращаюсь домой. Держи, держи опустевший стакан. Наливай до краев, да ты лей, не жалей. Закусывай гордостью, закусывай нежностью. Скачи по земле, бескрылый мой воробей. А в стаканах у нас непростая вода. Покрепче водки, да хмельнее браги. А в стаканах у нас, да то ж наша слеза. Да то ж наши немые слова бедолаги. Так кричи, как кричит на рассвете петух. Зови, зазывай, раздирай себе грудь. Только помни, что во всякий праздничный день самый жирный петух попадает в суп. Вот и вся история о нашей тропе. А тропа, ох, тесна. Да вдвоем не пролезть. Одному, ой, тоска, так гори все в огне. Смотри, треснул стакан. Ох, ядреная смесь. Я пастух без овец, я поэт да без муз. У меня 100 сердец и 1 тяжкий груз. Ухватила хозяйка за хвост петуха, и летит голова, и кипят потроха. Вот и все. Да не все. Подставляй свой стакан. А если треснул стакан, так ладони держи. А коль остался без рук, так гортань обжигай. Пей прямо с горла муки нашей души. Ты не бойся, не плачь. Пойла хватит на всех. Ты не бойся, не плачь, не журись, не журись. Ведь только в семени боли рождается смех, и только в семени смерти рождается жизнь. Дай мне, Боже, Боже Иисусе, одному не помирать. Я без слов тебе, тебе молюсь, ведь мне нечего сказать. Я простой, обычный парень, не герой и не святой. Денег нету на кармане, да нимба нет над головой. Дай мне, Боже, а воочию ни любви, ни добра. Дай мне только, чтобы рядом была милая жена. Перед тобой раскрою карты, ничего не утаю. Отчего душе так жарко? От того, что я люблю. Дай мне, Боже, Боже милый, ключик от того замка. Так спаси меня, помилуй. Я кричу «Аллилуйя». Встану, встану с позаранку, не горят нигде огни. Поцелую свою Янку, ты ж ее развесели. Ой, метла моя, метла, подметает все кругом. Выметает до бела, чтоб был чист до блеска дом. Ты мети, моя метла, будут гости званые. Все сижу я у окна, а глаза печальные. Придут гости, насорят, каждый со своим ножом. Не успел себя подать, так они едят живьем. Ой, как гнутся, как скрипят мои скамейки-досточки. Ой, как на зубах хрустят мои белые косточки. Тело съели. А теперь ну-ка душу мажь на хлеб.
своих песенок коктейль я несу им на десерт. За окном метет метель, не хотят десерта брать. Ты нам дай свою постель, захотелось нам поспать. Гости спят, а я не сплю. В моем доме тишина. Только воет на луну бедная моя метла. Утром снова подметем. Сердце надкалечено, не доели, доедят следующего вечера.